поверх макарон и немного перемешиваем все ложкой. Буквально пару раз, чтобы заливка соединилась со всеми продуктами. Накрываем крышкой или фольгой и отправляем в разогретую до 200 градусов духовку на 35-40 минут. Как же это сложно ждать, пока все приготовится. Можно пока подготовить сыр. Грамм 100-150 твердого сыра измельчаем на крупной терке. Через время достаем наше блюдо. Ох, аромат супер! Аккуратно пару раз перемешиваем все содержимое и сверху посыпаем все натертым сыром, чтобы вся поверхность была им покрыта. Отправляем в